Вы сейчас просто упадете. Я вам покажу такой холодильник, который никогда в жизни вы не видели. Это холодильник Dex, но приколюха в нем какая? Это холодильник доска для мела. На нем можно писать и потом стирать. Если, допустим, забыли хлеб, или бы забрать ребенка в 18:00, вы можете записать спокойно на нем. И с помощью элегантной тряпки, если что уже выполнили, просто стереть. Понимаете? 35 000 рублей холодильник доска будет только у вас.